Власти испанской столицы решили бороться с последствиями изменения климата с помощью природы. Местные чиновники одобрили план высадки вокруг Мадрида зеленой стены из деревьев, которые будут поглощать парниковые газы, улучшать качество воздуха и снижать температуру, смягчать последствия природных стихий. Высаживать деревья планируется на площади 137 гектаров, а протяженность зеленой изгороди составит около 75 километров. В ближайшем будущем усилиями компании, подрядчика, экологов и волонтеров будут высажены порядка 500 тысяч деревьев.